И вот это место, где у нас крепление, по-хорошему, оно должно быть здесь вот это. Хорошо. Вот так вот. Должно быть влево застежечка, вправо вот это. Понятно, да, о чем я говорю? Поменяйся, пожалуйста, местами. Сейчас я приклею тебе тоже. А то и камера стоя совсем неудобно. Я этот. А здесь дождь? О, нет дождя. А это твой? Да. Я думала уже на Евгению орать. Вот там надо подержать. Прохладно, но народ так подтягивается. Развивашки. А прогноз был хорошей погоды.